Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня с вами, друзья, в этом видео мы поговорим о том, как вы с помощью определенных практик, ритуалов можете привлечь изобилие, достаток и благополучие в свою жизнь, друзья. И все эти практики мы сегодня с вами будем проводить с входной дверью. Очень важно, чтобы вы сами осознавали и понимали, что входная дверь имеет очень важное значение. И поэтому очень важно, чтобы вы уделяли внимание входной двери, потому что это влияет на энергетику вашего жилья и каждого из вас. Для каждого человека его дом – это место, в котором он может спрятаться от любого рода неприятностей, проблем извне, неприятных людей, а также различных ненужных энергий. В нем он может уединиться от всего, а может и наоборот проводить время с близкими и родными людьми. Всячески, сами того не понимая, мы стараемся на подсознательном уровне сделать свой дом уютным именно для себя. Мы подбираем понравившиеся нам цвета, мебель, атрибуты, посуду, окружаем себя важными на определенном этапе символами и оберегами. Таким образом, можно сказать, что дом превращается в крепость, в которую хочется быстрее попадать, где бы ни находились, а вернувшись, произносить с улыбкой заветное «Я дома». Где бы ни был человек и как бы хорошо ему в том месте не было, так как дома ему нигде и никогда не будет хорошо. А все потому, что в его доме особая энергетика, которая создается из различных энергий, сотканных воедино, и они очень тонко переплетаются с энергетикой хозяев, что благоприятно на всех влияет. Поэтому очень важно смотреть за энергетикой жилья, проводить очищающие ритуалы, практики и не позволять людям с негативом посещать ваш дом или квартиру. Потому что запомните, от этого напрямую зависит ваш комфорт, который и ощущается всеми теми, кто живет в данном доме. Когда энергетика в доме светлая, то и хозяева смотрят за ней, дом излучает комфорт, и, конечно же, в таком доме или квартире приятно находиться. Хорошо получается отдыхать, высыпаться, а это означает, что быстро восстанавливается не только энергетическое поле всех тех, кто в нем находится, но и перезагружается энергетический баланс, ведь это немаловажно, так как от него зависит то, что человек притягивает к себе в дальнейшем уже на протяжении дня, когда выходит из дома. Также в доме с хорошей энергетикой не будет скандалов, ссор, выяснения отношений, а в воздухе будут летать взаимопонимание, уважение, любовь и, конечно же, счастье. Ведь очень важно, когда в доме есть счастье, когда на лицах людей улыбки, когда они всегда улыбаются и очень редко, а можно сказать, практически никогда не грустят. От таких людей, вы знаете, веет спокойствием, комфортом, возле них очень даже приятно находиться. Но чтобы это все получить, нужно много изучать, придерживаться различных учений, которые на протяжении многих десятилетий передавались из поколения в поколение, постоянно придерживаться правил, использовать поверья, народные приметы, не делать то, что способно разрушать энергетику жилья, притягивать в него негатив и различного рода неприятности. Только у тех людей, у кого хватает на это терпения, сил, при этом как физических, так и энергетических, могут этого достигнуть. Остальным же, которые только мысленно этого желают, но не готовы ничего предпринимать, никогда не получится достичь такого эффекта. В своем доме человек может быть сам собой. Ему не нужно ни под кого подстраиваться, не нужно переживать, что он что-то делает не так, что-то разместить не на том месте, кто-то сделает ему какое-то замечание. В своем доме он чувствует, что можно, что нужно делать и где что размещать, а от каких действий стоит отказаться, так как это будет только мешать. Каждая, даже самая маленькая деталь жилья способна рассказать многое о хозяевах, которые живут в данном доме, о том, какие они люди, о их характере, и вы удивитесь даже о их мечтах.
Но немаловажным является не только энергетический контроль за своим жильем, но и физический. В доме, в котором царит хаос и беспорядок, никогда не будет нужного количества положительных энергий, а за короткий промежуток времени негативные энергии их очень быстро вытолкнут, что повлечет то, что негативные энергии будут пребывать с большой скоростью. Ведь вы знаете, что негатив очень быстро начинает притягивать негатив, что, конечно же, очень быстро станет влиять уже на тех, кто в таком жилье живет, и особая энергетика жилья пострадает. На окнах в доме не должно быть пятен, разводов. Они должны быть всегда чистыми, так как через окна в наш дом поступает большое количество светлых энергий. Подоконники должны быть цветами. Не забывайте про талисманы, амулеты, которые смогут эти энергии приумножить. Все труднодоступные места должны часто убираться, чтобы не накапливать негативной энергии. Пыль – это энергетический вредитель в каждом доме. Обратите на это особое внимание. Очень большое значение нужно уделять и входным дверям, так как через них в наш дом поступает в течение дня большое количество энергии, как положительных, так и отрицательных. И нужно уметь вовремя ограничить доступ нехорошим энергиям, чтобы потом не жалеть о том, что вроде все в доме под контролем, а какие-то неприятности его наполняют. Через дверь в дом входить должны различные люди, и она должна выступать своего рода оберегом для того, чтобы они не могли принести зло и негатив, если они пришли с таковым. Дверь, вы должны понимать, это то, что мы видим всегда перед тем, как попасть в дом или квартиру. Поэтому она впитывает большое количество негатива, особенно от тех, кто излучает зависть, ненависть, злость, поэтому ее нужно часто очищать. Для этого вам нужно раз в месяц обязательно поджигать тоненькую восковую свечу, проводить ней по всему периметру двери с внутренней и внешней стороны, обязательно при этом проговаривать такие слова: огонь все зло, что на двери осело, выжигает, своей энергией ее очищает, нам, хозяевам, помогает. Здесь вы называете имена, с кем вы живете. Даже если в вашем доме есть дети, также называете и родители. И светлая энергия к дому привлекает. После такой очистки агарок не вносите в дом, а сразу выносите его в мусорный контейнер. После этого поджигайте 3 веточки лаванды и окуривайте ними двери. Обязательно первым делом с внутренней стороны, а затем с внешней стороны. При этом проговаривайте такие слова: лаванда мощью и силой обладает, защитой дверь нашу наделяет. Через нее в наш дом будут только светлые энергии поступать, а негативные она не будет привлекать. Когда закончите, лаванду затушите и на 7 минут положите возле двери с внешней стороны. Дверь обязательно должна быть крепко, без щелей, иначе из дома будут утекать изобилие и благополучие. Не должны на двери быть повреждения, иначе это будет разрушать энергетическое поле всех тех, кто будет через такую дверь входить, притягивая различные болезни, неприятности, проблемы. А так как хозяева жилья будут совершать данное действие несколько раз в день, то ничего хорошего это им не будет сулить. Если дверь будет скрипеть, это принесет беды хозяину жилья, и он утратит то, что имеет для него большое значение в жизни. Может быть, это и работа, это разрыв, может быть, и отношения с близким человеком. Ручки и петли должны быть всегда исправными, иначе удача никогда не придет в ваш дом. Нельзя напротив входной двери располагать зеркало. Эту ошибку совершают многие люди. Но таким действием вы не только будете отталкивать от дома положительные энергии, но и если в дом войдет тот, кто принесет разрушительный негатив, зеркало его быстро впитает, а затем в приумноженном виде выдаст, что быстро нарушит энергетику жилья. Чем крепче будет ваша дверь, тем лучше будет энергетическое состояние дома и члена вашей семьи. С помощью двери в дом можно притягивать различные энергии. Ну, например, чтобы притянуть в дом денежную энергию в большом количестве, вам нужно обязательно вымыть дверь денежной водой. Для этого в первой половине дня
Лучше, конечно, всего утром набрать в емкость, с которой вы будете мыть дверь проточную воду. Далее разместите ее возле подоконника, положив в нее 8 монет желтого цвета. Постарайтесь найти самого большого номинала, а также 8 лавровых листов, которым предварительно от 3 спичек нужно будет поджечь корешки, проговаривая такие слова: лавровый лист, ты силой энергетической обладаешь, денежной энергией совладаешь, мне помоги, ее в мой дом в большом количестве притяни. Перед тем, как приступать к мытью двери, нужно на ее ручку с обеих сторон привязать по зеленой ниточке, а дверь обязательно вымыть белой тряпкой. Это нужно сделать тряпкой из натуральной ткани. Когда будете ее мыть, 8 раз нужно будет проговорить такие слова: белой тканью дверь протираю, денежную энергию в дом привлекаю, чтобы она пришла и всех членов семьи счастьем окружила. Когда закончите, воду вылейте, тряпку прополосните хорошо и используйте ее в следующий раз. Лавровые листья вынесите на природу, а монеты спрячьте под ковриком. Это очень простой денежный ритуал, который будет притягивать деньги в нужном количестве в ваш дом. И обращаем ваше внимание, что первые денежные поступления начнутся, когда пройдет 8 дней. По истечении этого срока нужно снять нитки с ручек и сжечь их. Пепел смешать с водой и 8 раз побрызгать на порог и перед входной дверью. Обязательно с первого раза задайте хотя бы одну купюру на благотворительность, поблагодарив денежную энергию от души, чтобы она пришла в ваш дом. Для того, чтобы никакое зло и негатив не пришли в ваш дом, разместите над дверью талисман. Для этого может подойти колокольчик, может подойти лаванда, мята, стручок острого красного перца, сделанный собственными руками, и маленький веничек. А когда будете размещать, сделайте это обязательно по центру над дверью. При этом проговорите обязательно в этот момент такие слова: талисман размещаю в эту дверь только хорошие энергии, и люди будут приходить. Все плохое и злое будут ее стороной обходить, талисман будет помогать, и ничего ненужного в дом не пропускать. Это будет помогать вам фильтровать энергии. Такой талисман обязательно раз в год нужно менять. Немаловажным является и то, чтобы выставить защиту для жилья, и чтобы ваши недоброжелатели не могли в ваш дом пронести негатив, а значит и нарушить особую энергетику вашего жилья. Для этого над дверью нужно разместить иголку ушком вверх, но продеть она должна быть через листок мяты. Когда будете ее размещать, нужно трижды проговорить такие слова: эта игла силой обладает, энергетики чужие ощущает. Их все приумножает, поэтому тот, кто под иглой с добром пройдет, счастье обретет, а тот, кто зло будет излучать, захочет с этого дома бежать. Это простое действие будет концентрировать энергии, которые будет проносить человек в дом, и тем, кто придет с чем-то плохим. Будет не по себе, и такому человеку не захочется даже посещать ваш дом, так как он будет ощущать сильный дискомфорт, а затем на него будут наваливаться череда неудач и даже бед и всевозможных неприятностей. Для того, чтобы члены семьи, когда выходили из дома, всегда имели счастливый, благополучный день, проведите такую практику. Для этого вам понадобится белая свеча, а также кусочек белой нитки. Откройте дверь, зажгите свечу, держите свечу в левой руке, а нитку в правой руке. Далее подожгите от свечи и подождите, пока хорошо разгорится. Когда будет оставаться практически кончик, киньте ее перед входной дверью с внешней стороны, чтобы она полностью сгорела. При этом обязательно скажите 3 раза такие слова: каждый, кто из жителей этого дома будет через данную дверь выходить, будет счастье привлекать и свой день только счастливо и радостно проживать. После того, как проговорите эти слова, дверь закройте, установите перед ней свечу, но уже в доме, пусть полностью догорит. Агарок затем выбросите, пепел от нитки не убирайте. Это очень старинный ритуал. Да, он простой, но запомните, он энергетически сильный и способный помочь сделать жизнь каждого члена семьи более счастливой.
Также всегда следите за чистотой своего дома и за чистотой входной двери. Контролируйте обязательно потоки энергии, которые в него поступают. Это поможет вам проживать счастливую, полную изобилия, финансовой стабильности и благополучия жизнь. Не забывайте проводить ритуалы, практики, обряды, которые помогут через дверь пропускать в дом только хорошая энергия, а плохие оставлять за дверью. Не забывайте и то, что дом это только ваша крепость, и то, какой ее сделать, напрямую зависит только от вас. Помните, пожалуйста, об этом. Девочки и мальчики, мы надеемся, что наши советы и наши рекомендации вам помогают в жизни. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал, обязательно ставьте лайк этому видео, обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви и гармонии. Ну а прямо сейчас на экране, друзья, вы видите 2 всплывающих окна. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Всех вам мыслимых и немыслимых благ. Услышимся уже буквально в следующем видео.